Это 10 минут о важном и я, Катерина Перова. Драка со смертельным исходом в минеральных водах не сходит с уст жителей края. Это происшествие привело к череде отставок не только в правоохранительных органах города и стало причиной массового народного схода в минеральных водах. Что же на самом деле происходит на Кабминводах и как идет расследование этого громкого дела, узнаем прямо сейчас. У нас в гостях депутат Краевой Думы от Минераловодского района Айдын Ширинов. Айдын Ширинович, добрый вечер. Айдын Ширинович, мне вот хотелось узнать, действительно ли вот Ситуация настолько расшатана сейчас в Минводах, как об этом пишет информагентство, около 500 людей накануне собрались на народный сход. На самом деле, да. Конечно, у многих людей вызвало, скажем, негативное, и просто уже терпеть сил не было. Вот этот случай трагический. Считаю, что это огромная трагедия произошла, с которой нам теперь придется в Минеральных Водах жить до этих, до этих событий трагических и после. А почему такое внимание к этой драке? Ведь обычная драка в кафе, скажем, ну, вот, ну к сожалению, да, конечно, смертельный исход, но вот по сути такие драки, они регулярные, скажем, Вы для знаете, ночных Вы знаете, они сегодня... Драки происходят, ну, наверное, на, в любой территории Старопольского края, вообще в России, за рубежом. Люди выпивают, дерутся, не контролируют себя. Но я хочу сказать, редкий случаи, когда вот оно ведет к таким последствиям, когда группа разрывных людей заскочила в количестве более 30, заскочила в учреждение здравоохранения. На их пути мог находиться и детский садик, и родильный дом. И что угодно могло их не, не остановить, они не чем Заскочили так с таким вот, я хочу сказать, пристрастием. Ну, я при, при, по другим словам не могу это объяснить. Я считаю, что произошла, наверное, какая-то казнь. прям вот ну, Это не укладывается никак в голове у нормального человека. И с таким цинизмом, понимаете, все это произошло. И, конечно, вызвало, конечно, волну возмущения среди жителей, что уже, ну ладно, все терпели. У нас мин, Минвода... А действительно, люди вот эта терпеливые. группировка, о которой идет речь, она держала в страхе людей там... На протяжении долгого времени вы знаете но ну это уже немножко как бы да действительно у нас были случаи драк в кафе в том числе в общественных местах и наверное там может быть не совсем объективно подошли к расследованию этих инцидентов и может быть в некоторых участвовали действительно те фигуранты которые фигурировали в этих в, вот в этом видео и сегодня они являются фигурантами уголовного дела наверняка сегодня следствие подтвердит что были и ранее такие и видео выложенным в интернете сегодня можно много найти разных событий разными датами, где лица, причастные к этому преступлению, были замечены в других преступлениях. То есть Поэтому... речь больше идет именно о бездействии правоохранительных органов. Вы в знаете, ситуации. в этой ситуации наложение всяких разных вот обстоятельств, которые годами вот понимаете складывались и уже вот вылились вот в такие акции. Ну люди возмущаются, людей. что правоохранительные органы неправильно в этой ситуации повели себя, власть не проявила себя. Или с чем связано У вот это людей народное возмущение? претензии, они вполне объективны. Первое, это, конечно, нерасторопность правоохранительных органов, которые, в свою очередь, как бы не совсем, я считаю, что оценили ту ситуацию, которая произошла. Да? Ну, вы же понимаете, приехали оперативники, они, значит, ну, на видео видно, как они себя вели. И я думаю, если бы они бы видели видео, сразу вот в первые минуты, что там произошло, они, наверное, вели себя по-другому. Ну, вот есть там у них оперативный ряд мероприятий, которые им виднее, как, наверное, проводить. Соответственно, это выпало на выходные дни. В понедельник проходит планерка в администрации муниципального района, да, проводит ее глава администрации. Замначальника, это уже 22 число, встает и докладывает, что произошло вот такое событие. Драка, хулиганство. Он же не доложил, что вот никто видел на тот момент не видел. Но, тем не менее, глава администрации был поставлен в курс. Несмотря на это, он ничего лучше не придумает, как после планерки уехать в отпуск на неделю отдохнуть. Соответственно, со стороны власти контроль практически за ситуацию, и я считаю, что раз ему доложили, что в больнице произошел инцидент, он должен был после планерки проехать туда на место, поговорить с врачами, поговорить с потерпевшими. Это его прямая обязанность. И поторопить, наверное, и правоохранительные, и скоординировать, наверное, их действия. Он должен был доложить сразу в край. Есть ряд инструкций у каждого. В больнице свои инструкции сегодня есть. У главы администрации свои, в милиции свои, согласно которым они должны действовать. И, возможно, если бы они действовали бы вот так сплоченно бы и вот так как сегодня оперативно, наверное, бы до такого вот э, населения, вот создания такого напряжения среди населения. Я бы я думаю чтобы не было бы этого напряжения, не было такой волны негодования со стороны жителей. И ведь я хочу сказать, что я знаю, что даже губернатору пришлось проводить там какое-то общее собрание, встречаться с общественностью, дабы как-то вот эту ситуацию разрядить. На и, самом деле, можно, это да, это... хорошо, что пресс-служба губернатора объявила через средства массовой информации, что будет происходить прием губернатора, встреча губернатора с жителями по вопросу вот этой трагедии, которая произошла. Власти наши ничего умного не придумали, администрация, как собрать туда основную часть людей, бюджетников. Хотя надо было прежде всего собрать, и их надо было собрать, конечно же, но надо было прежде всего собрать тех людей, которые непосредственно интересовали вопросы Говорят, не... даже вот мать погибшего туда не, приг... да, не пригласила. К сожалению, а? да, выяснилось, и она это признала, что ее администрация не удосужилась даже пригласить на это мероприятие губернатора, и она с других источников узнала. И именно и поэтому прибыла. уже на следующий день собрались, скажем, те возмущенные, да, кто не оказался Вы на знаете, этой Даже с там на встрече часть людей пытались не пропускать администрацию, потом губернатор потребовал, чтобы всех запустили и устроил разнос, так сказать, нашей э, структуры администрации, потому что, ну вот, я считаю, я считаю, что это заслуженно, и надо было это сделать давным-давно. Ведь эти проблемы копились. Вы понимаете, у людей интересовало не только вопросы были к правоохранительным органам или там еще кому. У них больше всего вопросов было к местной власти. Такого негатива выслушать в адрес администрации, я думаю, там не только руководители должны уйти, должны уйти все их заместители. То есть вы считаете правильным вот, а, то, что губернатор уволил сразу э, а, Я несколько считаю, тех, что, что эта мера запоздала, но очень своевременно. То есть ее надо, конечно же, делать по-другому. Другому когда там нет, там кризис власти, он накопился Ну, одно не, дело, не, не... ладно, представители власти. А вот я так понимаю, что э, тут пострадали, как бы и представители казачества, в частности, и глава района, и больницы, вот эти люди, как вы Вы знаете, знаете это они все по, по требованию губернатора. Он попросил всех по ведомствам федеральным, это и милиция, это и больница, это и прокуратура, это у нас даже и паспортного стола коснулось, чтобы все по своим ведомствам сделали кадровые выводы. Соответственно, у нас все руководители практически всех структур отстранены. По УВД там вообще половина руководства, полное даже, я бы сказал, руководство в отставке. То же самое касаемо главврача, хотя он пришел совершенно недавно и на этом сходе граждан с губернатором на встрече люди просили, чтобы главврача оставили. Наказали тех врачей, которые там не оказали, может быть, помощь, там еще как-то себя повели. Хотя еще раз хотел бы напомнить им, что у нас больница не является закрытым режимным объектом. Это все-таки территория где любому человеку с видны с явными там э, дефектами какими-то или там признаками что ему необходимо оказать помощь они обязаны открывать двери практически всем вот И эта там... драка поменяла даже отношение к казачеству в целом да я напомню телезрителям что один из участников это был а, атаман генераловского района евгений смирнов а, вы считаете это действительно э, ну вот такое дело да чтобы поменять отношение ко всему казачеству вы знаете на самом деле это просто просто случайность я думаю, что он там находился, ну, наверное, следствие выявит, ну, на мой взгляд, насколько я обладаю информацией, он там был просто как рядовой гражданин, который отдыхал. а там что, как было? вот это сами уже казаки следствие. говорят о том, что кулуарно, конечно, что эту ситуацию используют, чтобы свести счеты, якобы. Вот, я что это? района, ш... якобы у него были проблемы с властью, да? вы знаете, я там. хочу сказать, это все-таки, ну, должно следствие разобраться, и в данном случае было некорректно Давить на следствие, на органы власти с тем, что ли говорить, этот лучше, а тот хуже. Пусть разберется следствие. Я считаю, что там много людей пострадало, те, которые вообще там не может быть и никакого участия. Причина, вот, скажем, того, что 30 человек влетели в больницу, избили до смерти человека. И сегодня известно, что такое было сказано там в кафе или после этого, что могло привести вот к таким последствиям. Вы знаете, есть... Самое интересное, ничего такого и не было. Все, даже те участники, и вспомнить не могут ни с той ни с другой стороны, из-за чего начался на, начался этот конфликт был какая-то вот именно национальная подоплека вот да этой нет, драки ну, вы понимаете из той с той стороны абсолютно люди разных национальностей никто никаких призывов там не и по национальному признаку в больнице не ловил никого и и не пропускали в эту больницу поэтому я хочу сказать ряд национальностей и с, с другой стороны абсолютно здесь нету никакого даже участия того же казачества говорит о том что тут нет никакой подоплеки и мать терпевшего, когда на встрече с губернатором отребовала и от собравшихся. И она потом приехала на несанкционированный митинг и призвала всех, что нету здесь, не надо. Мы всю жизнь живем друг с другом очень тесно. И не смотрим на национальности своих соседей, живем, и не надо из этого делать. Другое дело, что несмотря ни на национальность, ни на должности, вот эти все участники должны понести самое жесткое Вот я наказание. только хотела у вас спросить, вот что лично вы делаете и другие, скажем, там представители власти для того, чтобы все-таки это дело расследовалось так, как должно расследоваться и не было спущено на тормоза? Вы знаете, сегодня мы настаивали, чтобы все-таки отдали бы из минеральных вод расследование как можно выше. Сегодня занимается Следственный комитет Ставропольского края, но мы считаем, и жители высказали свою просьбу, чтобы этим занималось, наверное, управление по Северному Кавказскому федеральному округу. Для более, так скажем, спокойствия, чтобы... То есть вы Оно проводилось на этом? Да, в Северокавказском федеральном управлении. Это у нас находится в Висентуках. Мы считаем, что это будет наиболее объективно с точки зрения расследования данного дела. Спасибо большое, что пришли к нам в программу. Мы тоже будем следить за расследованием этого дела. Я думаю, что мы еще увидимся. У нас в гостях был депутат Краевой Думы от Минераловодского района Айдын Ширина. Увидимся в следующий вторник. Всего доброго.